Crash Mob. Ладно? Ой! Ой, падла! Голову разбила. Смотри, звони быстрее. Ебать. Вот оно. Вот и все. Ай, shit! Ай! Oh my god! Oh my god! Твою мать. Ебать. Да. Нет, нет, нет! Ёбаный ты в рот! Придурок. И, наконец, Александр Пилюгин нам говорит, я родился в год кота и кролика. Еще не помню, кто я. Вы еще спросите нас, где я. Александр, мы не знаем. Блядь. Нихуя. No. А территориально примерно... Да?
нихуя, блядь. Ой, блядь, нихуя авария, ёб твою мать. Сейчас. Каждый бензин и постоянно его расходовать, и постоянно ускоряться. Нет, ёб твою мать! Нет, блядь! Ёбаный в рот. О, шкур! Да, Настя, спасибо. Анастасия Борисова, наш специальный корреспондент. Долбоёб. Ёбаный ты в рот, а. Блядь. Твою мать. Боже мой. Вставай, быстро. Ой, еще. Я поставил, вообще перестала колбасить. Вот здесь вот. На нахуй, блядь. До встречки наездил, уёбок, блядь. Ой, что это? Вот справа. Охренеть! Ёбаный в рот.
помещается на ладонь. У него есть вращающийся на 180 градусов сенсорный экран в диагонали 5 дюймов, также клавиатура, динамик и высокочувствительный.